Это сегодня новая власть ходит в церковь, как простые прихожане. Но еще полгода назад была опасность, что государство полностью подчинит церковь своим интересам по примеру России. Самое успешное, успешное, что могло случиться с украинским православием? Смотрите дальше. Звичайно, она и в купе с владой выполняет те задания, которые стоять перед идеологами современной российской державы. Донецкий же диктатор начал свой поход с УПЦ МП. Ничего личного, только бизнес и политика. К примеру, Бати последовали и другие регионалы. Пусть хранит вас Господь. Вот, например, в Одессе дружба священнослужителя и священнодепутата переросла во что-то большее. Дорогой Сергей Васильевич, как знак внимания самого многомиллионного народа, который любит вас, молится вас, ценит вас, верит вам и идет за вами как человека высокой культуры, духовности. Об этом никогда не расскажет владыка Агафангел. Сергей Кивалов прославился на всю страну на президентских выборах 2004 года. За Януковича Виктора Федоровича было выдано 15 миллионов. Будучи главой Центральной избирательной комиссии, Кивалов объявил Януковича президентом. Мы должны обеспечить, чтобы наши граждане себя чувствовали в небезпеці. Бесплатно, вы Президентом Украины обран Януковича Виктора Федоровича. Вот только Майдан не согласился с господином Киваловым. Спустя 10 лет экс-глава ЦИКа признается грешен. У каждого человека, который живет, есть грехи. Не такой я безбожный не убиваю, не краду. И тут же добавляет, по-настоящему тяжело было в лихие 90-е. Когда тяжело человек, он обращается к Богу. Нам настолько тяжело было в середине 90-х. Я хотел бы сердечно поблагодарить Сергея Васильевича Иванова, выдающегося ученого мировым именем, основателя юридической науки, человека, государственного. В православном мире Кивалов оказывается известен как святитель. В наше время есть латоны и ньютоны, есть святители, которых рождает наша украинская земля. У вас есть духовный наставник? Есть. Есть духовный наставник. Я его очень люблю, я его очень ценю. Это митрополит Одесский, Измаильский, Агафанг. Духовный наставник Кивалова – владыка Агафангел, один из самых влиятельных украинских митрополитов. Дорогой Сергей Васильевич, не впервые мы с вами решаем вопросы. Я помню, 97 год. За что церковь так благодарна Кивалову? Люди, которые при каждом посещении храма благодарят тех, кто строил этот храм. Тот, кто построил храм, это, наверное, счастье для всего его рода. Депутат Кивалов прославился на всю Одессу. Он построил очень оригинальный храм. Чем больше храмов в Одессе, в Украине, тем меньше тюрем. Давайте сделаем именно такой храм которого нет нигде, ни в Европе, ни в Америке, ни в других континентах. Образ на церкви очень напоминает дочь нардепа Татьяну Кивалову. Говорят о том, что один из на храме там, очень похож на вашу дочь. Вы, как к этому относитесь, с таким Ну, я спокойно. В Одессе всегда все что-то говорят. Я к этому спокойно отношусь, потому что, ну, наверное, так Богу было угодно. Одного храма Кивалову показалось мало. И он решил построить церковно-приходскую школу и еще одну церковь. Не каждому дано в жизни строить храм. Кивалов божится на веру денег не жалеет. Тем более, что деньги у депутата, судя по всему, есть. Семь с половиной килограмм серебра только в одной и во второй. Все, что у меня есть какая-то возможность, я вкладываю именно в строительство храма. Ну и напоследок воцерквленный депутат просит прощения. Я стараюсь, во всяком случае, э заходить, попросить у Бога и здоровья, и прощения, может, кого-то когда-то и обижаю. Досить богат э моїх, можливо, колег, знайомих, які вважають, що якщо ти взяв блокстовіння на якісь справи, то ти тимчасом таким чином переклав можливу відповідальність за той, ну за ті чи інші кроки на священнослуження. Василій Горбаль, бивший губернатор Львовської області і екс-народний депутат. В останні роки ну, стараюся не пропускати жодну недільну, недільну службу. От, коли є можливість, е, ну, як правило, до когось долучитись. В якісь паломницькі поїздки Горбальд знає, що многі його колеги політики використовують церкву церковь раді піара. Неприємно було коли подивився фотосесії багатьох колег під час виборчої кампанії. Обов'язково в фотосесії повинна бути фотографія як людина ставить свічку у храмі. В Росії церква всерйоз і політику Кремля. Спільні ідеологеми ми бачимо і в промовах Путіна. І патріарха, це це дійсно так. Хто кого використовує, складно сказати, але певні деякі навіть хибні речі, які були от стосовно навіть оцінки України, з Русською православною Церквою вже давно твориться щось неладне, Убіждають експерти. Російська православна церква завжди сприяє і освячує всі. заходы, которые э, разрабатывает и втилит в жизнь российский уряд. Патриарх Кирилл совсем забыл об истинном предназначении церкви. Церковь вообще должна работать для человека, должна работать на человека. И это ее задание церкви, главное, чтобы она была справедливой тем, невидимым связком между Всевышним и людиною. И пока Россия медленно, но верно грязнет в нищете, РПЦ буквально молится на Путина. Вы когда-то сказали, что вы трудитесь как раб на галерах. С той лишь только разницей, что у раба не было такой отдачи. А у вас очень высокая отдача. Вот сегодня, скажем, Российская Православная Церковь, она працюет на утверждение русского мира. Историческая Русь. Это самое главное, что мы должны сберечь.